Видео. Видео. Всем здрасте. Короче, поедем мы в мега приключения с Егоркой. С 2 ночевками я планирую доехать до Ладоги от Орехова. Вот наши байки. Егорыч на такой штуке едет. Штука называется мешок с котом. Или как там? Кот в мешке. Потом у него рюкзачок такой, не тяжелый. У меня вот этот хабар. И рюкзак с этим самым, со спальным оборудованием. Время 6. На 6:09 успеваем на электричку. И поедем в приключения. Итак, мы добрались до первой нашей точки. Квест называется «Набрать родниковой воды». Такой здесь милый свет. Закатик. Время уже почти 8:30. Проехали от станции 5,7 километров всего. И до станции где-то 6. Сейчас будем искать место для стоянки и ночевать. Вот здесь такой ручей милый. Здесь должна быть вода. Да, есть. Есть родник. Холодная, питьевая, вкусная вода. Ну все, вставай так, набирай. Сполосни баночку, вот побулькай ее, все, хватит. От городской пыли сполосни ее, сполосни и вылей просто. Давай, наливай. Пережидали мы дождик, с утра не поехали, потому что была туча над всем этим местом. Такая земля вот сыроватенькая. А вроде как в среду и в четверг вообще нету дождя по прогнозам, так что будем оттопыриваться. Правда, ночью вроде холодно будет. Это вообще лютое непроходимое место. Но в прошлый раз с пацанами перешли этот ручей, там по бурелому. И там есть где-то в километре локация, заброшенный какой-то комплекс, то ли санаторий. Там сейчас играют в пейнтбол. Очень прикольная локация. В принципе, можно заехать даже туда, погулять там. Есть. Там у нас озеро прямо вот здесь вот. Вот там лагерь большой. И там тоже везде лагеря. И мы тут вот разглядели такое местечко. Большая стоянка для 2 человек, конечно, но мы и воспользуемся. Вечерком даже можно вон здесь потусить. Прям дрова уже есть. Топора у нас нету, конечно. Это лишний вес. Но здесь дров мелких дофигища. Даже можно взять со стоянки какой-нибудь дрова. 8:30 сейчас ровно. Так что будем оттопыриваться, чай пить. Йоу! Скажи йоу! Мы это сделали. Йоу! Йоу. Йоу. Он сказал йоу. Это первое слово велотуриста. Йоу. Итак, Егор говорит, что это его первый опыт разведения костра. Задача запалить бумажку. Давай, ложи. Чувствуй огонь. Сейчас, вот ты как вот, чем ты его прикормишь? Вот иголочкой дай ему. О. Ну не, сейчас ты ее потушил. Аккуратно, не спеши. Видишь, пламени нет. Вот видишь, ему иголочка понравилась. Вот давай что-нибудь туда положи такое. Сейчас посмотрим, как он... О, все, бери этой мелочи и закладывай. Потихоньку. Давай. Бери больше уже сразу, больше бери, пока пламя есть. Накладывай так, по-всякому. По суше, которое бери. О, как у нас
принципе, все сухое. Даже дождик не помешал. Сейчас будем согреваться. Сейчас. Главное нам его не затушить. Я думаю, не затушится. Видишь, не хочет очень гореть. Не очень. Вот сейчас надо приглядывать за ним, а то он потухнет. Тут такая мелкая, блин, не мышкара, а как это называется? Гнус. Чую, в палатке будет кусать нас сегодня. Потому что вот там у нас болотина. Ну, вроде нормально. Короче, первый перекус на вечер у нас будет вот просто доширак с колбасками, сухариками и, конечно же, чаек. Все это настойно на родниковой водичке. Сейчас мы ее еще чаем будем отопьемся и пойдем в темноте, может, за водичкой сходим. Обязательно лимончик. Там вдалеке палатку поставили. Там более-менее ровное место.